Жил недалеко от города в лесу маленький костерчик. У него были такие маленькие язычки, что и костром-то люди не хотели называть, а говорили про него: «Так, какой-то костерчик». Ему было обидно слушать такие слова, но уж очень он боялся разгореться по-настоящему. Он не знал, что из этого всего получится, поэтому и боялся. Вдруг у него ничего не выйдет, и будут все смеяться над ним, как он старается, потрескивает, раздувает свои язычки пламени. Некоторые люди, проходившие мимо, говорили, что от него толку ни обогреть, ни осветить не могут, а другие и вовсе хотели его потушить. Зачем он тут горит такой никчемный? Горько вздыхал костерчик, слушая все это и поблескивая своими маленькими язычками. А вот во сне ему снилось, что он большой красивый костер, который ярко горит и играет своими мощными языками пламени, освещая все вокруг. Наступало утро, и он снова никак не мог решиться разгореться по-настоящему во всю силу. Так наступила осень, и стало в лесу очень холодно и сыро. Бежала как-то по лесу мышка, вся шубка которой промокла. Увидела костерчик. Ах, и подбежала. Я бы обогреться хотела. И костерчик говорит: мне бы хотелось быть настоящим, но только я боюсь, что у меня из этого ничего не выйдет, я не смогу тебя обогреть. А ты хоть раз пробовал что-то сделать, чтобы стать настоящим костром, чтобы разгореться? А он ответил: нет, но я уверен, что вдруг у меня все это не получится, и поэтому даже не пробовал. «Да ты что?» – пропищала мышка. «Я знаю одну тайну. Мне ее рассказала старая сова. Она все точно знает. Каждый маленький костерчик может стать настоящим костром. Для этого нужно просто хоть раз попробовать». Костерчик весь сжался от страха. «Вдруг я погасну, если попробую?» Но уж очень ему хотелось стать настоящим костром. И так хотелось обогреть мышку, и он решился. Зажмурился, набрал в себя воздуха и как встрепенулся, открыл глаза и понял. Все изменилось. У него появились такие мощные языки. Он стал так звонко потрескивать, и как это было красиво. И все оказалось не так страшно. Развеселился костер, разыгрался, подумал: чего это я боялся? Давно надо было попробовать. Поблагодарил он мышку, которая сразу же согрелась и высушила свою шубку, и сказал, что он всегда будет рад ее обогреть. Теперь его было видно издалека, а люди, когда пришли в лес, не поверили своим глазам. Они теперь говорили: вот какой у нас костер, теперь мы можем греться у него сколько угодно. С тех пор костер всем светит ярко-ярко, а по вечерам рассказывает истории о том, как он стал большим и красивым. Он говорит всем: никогда не бойтесь пробовать, потому что даже самый маленький костерчик может стать большим и красивым костром. Стоит только хоть раз попробовать. Теперь я это точно знаю.